Всем привет, семья Бупи. Сейчас у нас будет новый ролик. Мы будем играть Метель. Это хоррор игра. И тут вот есть маньяки. Надо выбрать маньяка, ну если хочешь. Я выбрала темный доктор. Будем начинать игру. И, наверное, выберу я кубы. Думаю, все-таки это. Со сложившимися обстоятельствами Сейчас, выйдем. мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг во всей деревне отключили электропитание. В доме сразу стало темно и неуютно. Резкий стук в дверь напугал меня, но потом я вспомнил, что сегодня должна приехать жена. Я открыл входную дверь, но на пороге стоял мужчина в капюшоне. Я не успел спросить, кто он и что ему нужно, как он схватил меня за одежду и начал избивать, пока я не потерял сознание. Очнулся я утром в старом сарае. Не понимая, что происходит, я начал искать выход из этого жуткого места. Ну вот вам вся история, просто читать было лень, так что вот вам. Ой. Это плохо, очень плохо. А почему реклама? Ну, это уже не важно. Так, заходим в саму игру. О. Так, я играю не в первый раз, но и немного раз играл. Я не так часто, я не такая слабая, чтобы играть. Я боюсь часто эту игру. От мычка, но, в принципе, как ходить знаю. О, это я смотрела, знаете кого? Люки Бобо. Он много раз так просто проходил. Я знаю, чтобы все было нормально. Ой, боялась капкана. Вроде капканов здесь. Ну-ка. Сейчас надо пойти сюда. Чё? Сейчас здесь. Ага. И валим подальше. Ну, заводов камеру реально. Все. Ждем маньяка. Идем. Подождем. Почему-то до нуля не доходит, только до 7. Наконец-то. Ворон наш пришел. Золото не принес. Если ворон... Они это сороки любят. Привет. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь Что-то здесь не так. Все нормально, я проверил. Ну все, пока. Подождем, когда он уйдет. А пока... Блин, жаль, что на кровати нет. Я посидела на кровати. Знаете, что так долговато? Ну, вот и все. Где вы отсюда, да? Да. А этот куда? Блин, сказать могли бы. Все же немножко так-то и не можем. Открываем дверь. Мы идем. Надо что-то... Нет. А чего? Ты сразу... Ага. А чего этот ключик? Кажись, от этой дверки, которая там. Но это не точно. Попробую, пойду, только аккуратно. Блин. Точно. Ну, хоть знаем. Вроде... Да. Вот, все нормально, можно. Подождем еще. Бегаем, подождем. Фух, как страшно бывает иногда в этой игре мне. Ну, подождем, ничего. Есть. Буду читать. Увидели? Так, погоди-ка. Что-то здесь чуть не обосралась. Думала, что из того, что там дверь открыта, он сразу мёт.
вспомнил, что он же там открывать может. Ой, нормально. Ага. Ой, а точно. Я вспомнил, как дальше проходить. Включаем свет. Топаем в камеру. Я когда поняла, что включатель и выключатель нужен в другом месте. Да. И как проходить? Здесь ничего. Запертый ключ. А как это проходить? Не могу перейти штуку в букву. Это ничего не изменит. Нет. А как это делать? Тут нифига. Тоже не больше ничего. Никак. Точно. Нет, только на дверь работает отмычка. Тогда что делать? Блин! Ладно, думаю, на этом я закончу, но я думаю, все-таки это я выложу. Может, вы напишите в комментариях, как дальше проходить, а то я не знаю. Так что всем пока!